И поехали. Не отставайте. А теперь плечом внутрь попробуйте. Есть такой остров на нашей планете. Наверное, его знают все дети. Живет на нем семья лошадей. И миссия их – учить людей. Еще и тянем на себя, открываем левое плечо. Еще. Вот оно пошло. Вот два шага было. Молодцы. Я в восторге от семинара. Я столько всего нового узнала о лошадях, о взаимодействии с лошадьми, об их способностях. Для меня лошади открылись совершенно с другой стороны. Я еще больше теперь хочу свою лошадь. И если раньше у меня были сомнения, теперь у меня нет никаких сомнений. Я приложу все усилия, чтобы когда-нибудь у меня своя лошадка появилась, чтобы тоже так с ней заниматься. Это уникальные животные, умнейшие, со своим характером, со своими чувствами. Мы их недооцениваем. Спасибо огромное Юлии за то, что она для нас сделала, то, что она для нас открыла, то, что она делает для этих животных. Я в полнейшем восторге, возвращаюсь домой другим человеком. И очень надеюсь, что когда-нибудь еще раз такое повторю, в чем-нибудь другом, может быть, в каких-то других направлениях работы с лошадьми. Но у меня эмоции больше, чем слов. Здорово. Спасибо большое. Ельфик тоже такой. Да, да. Ее свобода быть рядом с тобой. Ты только пой. Ты только пой. Ждите, ждите, в зазеркалье попадайте. Просто ждем. Молодцы! Молодцы! Вам задание, рэп на галопе. В тот момент не было слов. Было стремление и единение. Молодцы! И стоп! Еще! Мягкий взлет, и вот уже полет. Галоп и стоп. Синхронный образ счастья. Молодцы! Он дарит тебе бег. Берет в объятия круга. Бежит с тобой, не от тебя. Молодцы! Поворачиваемся к нему, идем боком. Нос потеряли. Вот он танец, вот, хорошо. Не обгоняем, молодцы!
просыпается заря. Тихо лодочка плывет, ветер дует паруса, и меня к тебе несет. А там чайки блестят, по моим мечтам летят, на земле гармония, небо меланхолия, море рыбаку как дом. Видите, Гриша вроде спал, но он иррационал, и он ведется на всякие лампочки. Он легко поменял решение поспать на игру. Тихо лодочка плывет, ветер вздует паруса, и меня к тебе несет. Чайка, лодка, вода и сеть, рыбак, продолжай петь. Стрелки на часах спешат, кажется, им не успеть. Идите, идите. Если туча с тучей столкнется, самолетом не взлететь. Если рыбак словом вернется, ну что остается вместе петь? Просыпается заря. Вишенка стала старше, ну, больше. Побегает, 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 побегает.